Друзья, всем привет! 7 октября, вторник. Так, осень уже приближается. Так, сегодня я не на работе, дома. Что у нас? Ужасная ночь была. Это, конечно, был полный трындец, называется. Ну, уже официальная информация есть. Но это капец. И разрывы еще были целую ночь и до утра. Ну, у меня так в хату доносились, если слишком здоровые разрывы. То еще слышал. Ну, короче, удалось поспать. А некоторые люди, кто рядом, до утра не спали. Еще утром они продолжали там детонировать. Это, конечно, жопа. Ой, извините за выражение. А утром проснулся, интернета нету. Пока пытался найти причину, и это через час, где-то в часов 9 пропал свет. Короче, сейчас без света и без интернета. На мобильном еле анекдот загрузил. Так, долго. Так что, ребята, ночью у нас шахеды штук 6 или 8, я не знаю. Тут жужжало капец. Сверкало, летало, взрывало, жужжало. Короче, полный трэш. Так, сейчас, чтоб скинуть стрессик, это взял себе пенного. 2 раза покушал, собаки сварил. Не знаю, может выложу видео, что я ей там варил. Себе пока еще доедаю то, что есть там рис, овсянка, мясо и тому подобное. Так, сейчас пойду пенного с сухариками похрумчу. Погодка сегодня, солнышко. Я и открыл теплицу с открытой 25 градусов. На улице вообще класс. Ну, бывает, заходит солнышко, похолоднее, бывает, выходит. Короче, нормально. Такое еще небо хорошее, класс, погодка. А потом дожди лупят, так что решился еще посидеть на воздухе. Пенного дербылызнуть. Так, ну а потом пойдем с огурцами в теплице работать. Хочу ж их пообрывать-то, приспустить. Но это будет чуть попозже. Так, друзья, тревогу пока отменили. Вот это пришел оборвать огурчики. Только собирался по Краматорску, там 2 пролета, как умантулило. Аж уши позалажило. Я представляю, что там. Не знаю, что-то на баллистику похоже. Хотя кабы там типа писано. Ну, не знаю. Краматорчане, держитесь там. Надеюсь, без жертв. Так. Обрываем огурчики. Поехали по порядку. А то будут потом невкусные, когда перерастут. Так. Так. Опачки, 4. Вот какой хороший. Прям. Да не все, один в один почти. Так, 5. Это какой-то приплюснутый. Может. Ух, еле. Еле-еле оторвал. Навязано много, видите, аж по 5 штук. Так. Тут уже толку ничего не будет, пожелтели. Все, видите, маленькие. Пожелтели. Так. Экспериментальный. И в холодильничек. Хотя в холодильничек сейчас толку уложить. Света нету. До сих пор не включили. Я не знаю, может никто не позвонил. Просто там не знают, что у нас света может нет. Так, что тут? Ага, вот тут он где-то.
Самый дальний. О, какой красавец. Видали? Хопачки. Да вот этот мой. А, сейчас он 2 еще. Да нифига себе, я так и пол 5-литрового ведра насобираю. Оп. Оп. 2 огурчика еще. Это какой-то 3-й мини. Ой. Что отвалился. Не, его брать не будем, а то все из-за него занеют. Он какой-то. Так. Вроде все. Ага, не все, вон, гляньте. Запрятался. Тоже штук 12. Надо с этой стороны еще посмотреть. Так. Нету. Вон помидорчик даже какой-то вырос семян. Все, нету. Так. С огурчиками разобрались. Сейчас берем ножнички и будем обрезать. Так, друзья, пообрезал листья. Вон, видите, какие кучи. Даже там и огурцы некоторые засохшие. И такое более свежее оставил, видите. Такие листочки почти не попорченные остались. Поспускал их вниз. Еще есть шанс, если будет тепло. Так что 2 куста пришлось вообще убрать, потому что их сожрала какая-то фигня. Ну, есть тут такой на листочках, там еле-еле что-то вот сидит. Ой, фокусируйся. Вон черненькое пятно. Что это такое? Короче, за сегодня теплый день надо, чтобы листочки у них выровнялись. И они поползли вверх. Сейчас я еще их подматываю. А вот это все с бложками, с теми надо поуносить отсюда. Так что, может, еще один раз соберем огурчики. Навешано еще много. Цветочков еще много. Надо будет полить. Завтра, наверное. Вот так, ребятки. Выглядит, видите, доверху сколько теперь еще осталось. Зашибись. Ну, это рекорд вышел. Какой сегодня уже? 7 октября. Я собрал огурцов штук 15. Когда такое было? Не знаю. Но уже такие они не сильно колючие. Уже, видать, теряют свою силу. Так, друзья, варим опять, собаки поставил. Уже закипает водичка. Так, надо сделать чуть потише. Бо сейчас. Этот раз буду варить с вот этими крылышками. Так что оно, видите, летало когда-то. Не мяукало, не гавкало. Бо крылышки. Не знаю, звонил 2 раза любимой. 2 раза сказала мне этот кулек высыпать. 1 день переспросил. Короче, не буду слушать. Возьму чуть-чуть отсюда, 3-ю часть где-то. Зачем целый кулек? Это будет полная кастрюля. Куда ж кашу сыпать? Еще я переспросил, как это может быть, когда в кульке больше. Сказала, в том кульке, что побольше, все вари. А в тех, что поменьше, там оно распадет. А это типа на 1 раз. Нет, будем варить чуть-чуть. Так, сейчас солим, закидываем. И закидываем кашу и варим. Так, опять варим собачки. Значит так. Блин, забегался. Вода уже кипит. Чуть-чуть соли. Соль йодированная. Так. Теперь берем. Ну, я думаю, они там разморозятся. Кастрюлю.
начали выкидывать этот полный кулек. Обожрется. Так, ждем, пока опять закипит. Добавляем чуть-чуть газку. Сейчас размешаем. Ой, размешаем. Чем размешать? Размешаем. Надо они уже разделились. Так, пока оно пытается закипеть, пойду сбегаю за этой, за ложкой. Так, ребята, водичка закипела. Кидаем кашку. Раз. Где-то полстакана. И сейчас овсяночки надо закинуть, чтобы она тут не стояла остатки. Так, остатки овсянки. О, кастрюля полная получилась. Сейчас овсянка как раз бухнет, через верх все как полезет. Оце наварю тут баланду. Так, чтобы она не валялась. Забита вечно коробок этот стоит. Все. Остатки высыпали. Нету, можно на мусор. Зашибись. А то стоит тут этот коробок уже. Ой. Ох ты, чуть не убежала. Еле успел газ. Вот це затрынделся. Хоть сообразил, в какую сторону меньше. Так. Сильно перемолота каша, что-то не нравится собаке. Вот это ячка чайка. Называется. Надо магазинную покупать. Она там покрупнее. Ух ты! Блин, надо мешать постоянно. Так, ладно, ребятки. Процесс вы поняли. Полчаса варим. Помешиваем. Встретимся уже в конце, наверное, как сварю. Так, друзья, так и денек пролетел. Интернет так и не появился. Уже там красная лампочка мигает, как обрыв показывает. Так и не сделали за целый день. Свет уже есть, так что не знаю. Сегодня видео закачаю, чи когда я его закачаю. Все, друзья, всех обнял, приподнял. До новых встреч.